В одной школе училась ученица. Ее звали Мико Шендл. И она училась на одни пятерки. Но однажды ей поставили четверку. А пятерку поставили ее одноклассница по имени... Ее одноклассницу звали... Я не хочу произносить ее имя. Ну, ладно, Чихару Имазу. Чихару еще была влюблена в того, кого любила Мико. И Мико всегда была в стороне учителей, хотя училась всегда на пятерке. Так, надо... О, Чихару, иди со мной. Так, мы с Чихару. Чихару, со мной. Сюда. Иди со мной, Чихару. Я знаю место, откуда Чихару не додумается сбежать. Где эта дура Чихару? Эту Чихару выгнали из школы. Я вижу Чихару. Чихару, ты где? Я тебя жду. Чихару, иди сюда. Даю. Так, надо И буду проверить. притворяться, что Там ли Чихару? Оставим рюкзак. Чихару. Убежала. Значит, будет не хочет по-хорошему, будет по-плохому. Подойди в кабинет медсестры. Я уже вернулась. Где-то медсестры, чтобы никто не... Чтобы не было... Так. Ура. Вот. Она лучшая подруга Чихару. Не получается сжечь Сейну, сожгу кого-то другого попозже. А то в классе много людей и учитель, который может арестовать. Привет, Чихару. Чихару. Со мной.
Пойдем со мной. Я не Пойдем, Чихару, все хорошо. Мико, я не должна. хочу с тобой идти. Я Должна. не должна. Должна. Это срочно. Да. Ты мне опять в эту дуру затащишь. Я в нее не захотела. Ой, простишься. Так, Идемся. это не дыра, прикольное место. Ну, мне кажется, это дыра какая-то. Это не дыра. Дыра. Ура, я тебя отпустила. Ой, здесь даже трава есть. Так, пора сделать так, чтобы Чихару уснула. Да. Сейчас она уснет. А теперь пора. Да, Чихару, давай. Быстро. Ура, пора идти за руку. Возьму-ка я биту. Надо взять биту. Ура. Точно. Наконец-то я сняла. Ура, я уже сбитая, пора убивать. На тебя, на. Любишь моего симпая. И еще получила 5 вместо меня. Всегда на первом месте. Так, она еще не мертва. Ну. Чихару. На тебе. На. Не хочу, чтобы ты жила. Хочу, чтобы тебя не было в этой школе. Ура. Ура. Справились. А я убита. Пора домой. Надо умыться. Пора помыться. А то вдруг у меня немного одежды в крови. Я взяла такой Так, рюкзак ура, сюда. я здесь положила его. Так. Собака. Привет, Савако. Привет тебе, как обычно, книгу Гарри Поттера нет. Привет, Мика Чанен. Так, динамик. Надо кого-нибудь сорвать. А, не берется. Ну, так я взорвать Микачу. Хотел взорвать Мику Чанен. Ладно, пора бежать. Так, надо взять шприц. И найти яд. Надо кого-то отравить. Так, давай. Давайте. Надо все сделать. Так. Так, пожалуйста. А я набираю лекарства. Все, никто даже не заметил, что я сказала, что я набрала яд. Ладно. Ладно, надо быть немного поосторожнее с этим. Бежим отравлять. Сейна проснулась. Нам надо ее отравить. Ненавижу Сейну. В классе слишком много людей. Учителя, вы не замечали, что Чихару пропала? Да, заметила. Но я думаю, что она просто ушла домой и забыла рюкзак. Но у нее же не висит рюкзак. Значит, забыла рюкзак, пошла Ура. домой. Ладно, Пора сидеть. наверное, так. Я, конечно, не хочу здесь сидеть, но ладно. Ужасно заметила пропажу Чихару. Потому что я заметила, что я вижу, что шприц. Так и закончилось. С тобой уже история. Чихару и Мазу, и Мико Ямацуки. Ладно, так и закончилась история. Ее фамилия, которую я Ми- назвала впервые. Мико Это и не ее фамилия. Чихару. Это была шлюшка. Бедная Чихару. На самом деле ее Настоящая фамилия, фамилия Микки. фамилия Микки Мико была Ямацуки. и Мико Ямацуки. Ямацуки. Да. И первая фамилия это псевдофамилия. И она Так не что знала, что можете ее думать, что страшилка закончилась. Бедная Чихару.